Всем здравствуйте! Получила небольшую посылочку. У меня заболел ребенок. Вот сейчас буду показывать, что же я для себя заказываю. Вот сейчас при вас буду открывать эту коробочку, потому что я еще даже не открывала. Будем смотреть, что же у нас там внутри. Сейчас, секундочку. Я ее открою. Распаковываю. Так, вот коробочку я распаковала. Достаю оттуда. Что же я заказала? Ребенок заболел, у него ангина. Ангина, температура и кашель. Вот заказала вот такие вот классные, вот смотрите, леденцы с прополисом. Очень хорошо помогают бороться с вирусами и лечат болезни горла, особенно ангина. Заказала впервые, сама еще даже их не пробовала. Вот 2 штучки. Потом чуть позже расскажу вам эффект. Свой личный отзыв пришлю. Что же у нас тут? Их даже у меня 3. Вот, 3 пачечки. Дальше заказала себе еще кальций. Наш кальций со скидочкой сейчас идет. Очень хорошо укрепляет кости. Содержит витамин D3. Очень хорошо и легко усваивается. Здесь не только витамин D3, здесь еще витамин B6, К, марганец. И много других витаминчиков. Вот очень классные для детей и взрослых. У кого есть вот нехватка кальция или детки, если занимаются в секциях. Вот, советую всем. Прием можно принимать детям 6 лет. Вот маленьким совсем идет немножечко другой кальций у нас. Есть для малышей. Это для взросленьких деток уже. Это для своей дочери заказала, для себя и для мужа. Сироп для иммунитета с витамином С без сахара. Очень хорошо укрепляет иммунитет. Очень хорошо подходит деткам, у кого есть кашель. Вот, для профилактики или для лечения. Очень классный тоже. Заказываю не первый раз у меня постоянно. Просто я ребеночку даю новамин. Капсулку растворяю именно вот в этом сиропе. И тогда ребенок у меня очень хорошо его пьет, потому что он сам по себе новамин, он кисленький, а так как ребенок маленький, капсулки он глотать еще не умеет, поэтому я их растворяю вот в таком вкусненьком сладеньком сиропе. Дальше у нас это, конечно же, пик для нашего желудка. Мы с детьми его пьем на постоянной основе, чтобы наш животик говорил нам всегда спасибо. Вот, очень хорошо укрепляет иммунитет, выводит тяжелые металлы. Дальше налаживает работу желудочно-кишечного тракта. Очень много витаминов, так как это у нас натуральный топинамбур. Это земляная груша. Содержит очень много витаминов и микроэлементов. И, конечно же, это у нас ИПАМ 900, респираторный. Если у вас есть кашель, проблемы в бронхах, очень хорошо помогает. Вот именно те, у кого есть проблемы с бронхами, кашель, остаточный кашель. Подходит деткам и взрослым. Можно давать с 1 года жизни. 1 капелька идет на 1 год жизни. Вещь очень классная. У меня как раз сейчас ребенок подкашливает. Это будет для него самое лучшее. Вот эти вот вещи. Это вообще незаменимые. Вот, попробуйте. Ну, это я уже проверила на своей семье, на себе не раз. А вот леденцы я пробую первый раз. Очень хорошие, читала о них отзывы, что очень хорошо помогают они именно, если вы будете их кушать, то к вам ни один вирус не прилепится, вы не заболеете. Взрослым нужно съедать по 3 вот таких вот желешечки. Это мармелад жевательный. Вот, на вкус я еще не знаю, я даже их не пробовала. Ну, в принципе, я сейчас раскрою, потому что это же мое. Я могу вам показать их, как они выглядят. Сейчас мы раскроем. Ну, блин. Хорошо запечатано. Не хочет открываться. Так. Ой, такие красивые в виде сердечек. Они такие классные. Ну, по вкусу. Ну, знаете, кстати, очень вкусный мармелад. Ничем не хуже, чем вот эти вот магазинные всякие миски с фруктозами и сахаром. Очень, кстати, вкусные. Так что советую. Я думаю, что детки ваши будут их есть с удовольствием. Ничем не хуже, чем вот эти сладкие и вредные